Ми вершина еволюції, адже живемо одразу у двох світах віртуальному та реальному. Ми стоїмо на хвилі прогресу, адже користуємося найкрутішими гаджетами. І ми з легкістю можемо пройти будь-яку гру до останнього пікселю. Адже ми справжні ігронавти. і ми починаємо. Сьогодні у програмі ігронавтам показали найтонший у світі ігровий ноутбук. Він здійон із магнієвого сплава, то можна тож сказати космічні технології. Репортаж з презентації нової серії топових геймерських лептопів. Як з одним луком перемогти механічних монстрів у Horizon Zero Dawn? Щоб перемогти кількатонних велетнів, вам доведеться прокачувати свою зброю і вивчити кілька мисливських трюків, яких саме ми вам розкажемо. Дізнайся таємниці техніки полювання у Екшені Хорайзон. Ігронавти представляють нову рубрику Гаджет. За девайсы, які існують не лише у відеоіграх. Привет, игронавты, меня зовут Макс. И дизнайся. Какой же из этих гаджетов больше всего подойдет на роль персонального городского транспорта? Чтобы узнать это, мы проведем несколько тестов. Не пропусти эксклюзивный тест-драйв вид нашего эксперта. Вам решать, на каком из гаджетов вы будете ехать в ногу со временем. Але спершу горячая новина. Привіт, ігронавти! сьогодні на геймерському ринку стільки відпадної техніки, що ми почуваємося як діти на кондитерській фабриці. Але сьогодні ми покажемо тобі такі пристрої, які раніше нам могли лише наснитися. Ходімо глянемо, що це за монстри. А монстрами цими виявилися дракони, щоправда, не міфічні велетні, з якими ми билися у Dragon Age, а емблеми компанії MSI. Ця фірма представила нову серію ігрових ноутбуків, які є одними із найпотужніших на планеті. На презентації знаходиться саме модель, це MSI GT73 VR. Це 17-дюймовий ноутбук, де може бути як одна відеокарта, так і дві в слайд режимі. Огромний набор об'єму оперативної пам'яті. Тобто, всі ці компоненти дозволяють грати в. Любые игры. Сегодня поиграть в будь-які ігри сьогодні, поіграти в «Послідній Дум», в «Gears of War», в «Відьмака». Тобто на абсолютно ультра-настройках. Що ж, давайте перевіримо, що це правда. Сьогодні був «Тяглий Дум» на максимальних налаштуваннях. Це просто неймовірно. Отже на цьому монстрі можна гаситися у що завгодно і де завгодно. Одна проблема – тягати із собою важко. GT 73 важить кілька кілограмів. Підберемо щось полегше. Самый тонкий, можно сказать, на сегодняшний день игровой ноутбук в мире это наша модель MSI GS63 VR Stealth Pro. Сам ноутбук очень тонкий. Толщина всего 17,7 миллиметра и вес всего 1,8 килограмма. Он сделан из магниевого сплава, то есть можно тоже сказать космические технологии. Попри Мініатюрні габарити. Цей стрункий монстр містить залізо, здатне тягнути на максимумі ігри у віртуальній реальності, як в принципі і решта нових геймерських ноутів від MSI. У цьому ігронавти переконалися на практиці, надягнувши vr шолом Щоправда, все це задоволення зможе собі дозволити далеко не кожен гаманець. Але відвідувачів презентації монструозні ціни не налякали. Очень круто, очень хорошая презентация, на самом деле мощные ноутбуки. Я попробовала поиграть на одном ноутбуке Mortal Kombat и мне было мало, было классно. Да, все было очень круто. Играл на компах. Всех выиграл Mortal Kombat. Вообще зачетная тема. Да. Прикольное мероприятие. Можно получить адреналин, поиграть сразу в игрушки. И не просто поиграть, а с реальными соперниками, еще что-то и выиграть. Кстати, тут чувак в Видяху только что выиграл. Секунду. Ну что же, гранаты, мы с тобой выпробовали новую неимоверную серию игровых ноутбуков. А игроки еще и на вышли. Мы с тобой выпробуем у рубриса Свежак. Якщо вдома бабця замість светра в'яже фусруду, а на дворі реально скайрим. Тупо Скайрим, тупо ніфіга не видно, тупо твічано. Це означає лише одне: настав час повернутися у Тамріель і наваляти драконам у Elder Scrolls 5 Skyrim Special Edition. Ось так хлопці із Бесезди обізвали ремастер-версію старого доброго Скайриму. Його вони перенесли на модифікований движок Creation Engine та прикрутили усі доповнення. І це кардинально змінило гру. Тепер ти довакін пітимешся з драконом Алдуїном. Не наповнювати. Мурих лисих полях, а на яскравих галявинах, що усіяні рослинністю, ну хіба це не круто? А що на тебе чекає у підземіллях? Ну, взагалі, то що й раніше битви з почварами? Тільки тепер ти можеш ще й крафтити собі зброю. Словом, інновація на інновації. А якщо серйозно, то Special Edition – просто підфарбована версія Скайриму, яка сподобається кожному фусру нафту. Ну а якщо ти хочеш чогось дійсно нового, тобі у наступний свіжа. Коли мерзотники забруднюють вулиці смертю і забирають те, що належить тобі по праву, ти мусиш помститися їм і повернути собі вкрадене у продовженні карколомного стелс екшену дізоморт 2». Із похмурого Дануолу герой першої частини корво переїхав у сонячне острівне місто Карнака. А разом із ним переїхала ти, Емелі Колдуй, спадкоємиця острівної імперії, в якої відібрали трон. І ти зробиш усе, щоб його повернути і здолати узурпатора. Та хай тебе не вводять в оману місцеві краєвиди. За ними ховається смертельна небезпека. Звичайний будинок може перетворитися на пастку, з якої тобі не дадуть вибратися. Механічні вартові у них по два обличчя та чотири руки, у кожній з яких гострю щелеза. і вони ні перед чим не зупиняться, аби вбити тебе. Добре, що в тебе теж є меч, арбалет та кілька фірмових вмінь. «Далекосяг» допомагає за мить подолати велику відстань, а тіньова хода дає змогу увертатися від смерті та жорстоко карати ворогів. Та чи пустиш ти їх у дію і залишиш по собі гори трупів? Чи безкровно повернеш владу? Вирішувати тільки й тобі, а зробити це можна просто зараз. Адже Season 2» вже вийшов. Що ж, Skyrim Special Edition та Dishonored 2 вже дісталися до релізу. А от наступна гра і досі у розробці. Рубрика Скоро. Далі у «Ігронавтах». У давні часи на землі жили могутні люди, що будували кам'яні поселення із вежами до самих хмар. А потім вони раптово зникли. Минуло багато років, аж поки недалеко від величних руїн почали з'являтися племена нових людей. От тільки ті у планети вже були інші господарі, робозаври. Кинути їм виклик та змінити долю людства ти зможеш у пригодницькому екшені Horizon Zero Dawn. У Horizon Zero Dawn Світ пережив страшну катастрофу, після якої людство було відкинуто на доісторичний рівень. А на планеті стали панувати роботи. Ви Елой, дівчина з племені мисливців, і вам треба вижити у цьому дикому світі. Для цього треба добувати джерела енергії, що живлять механічних тварин. Ці джерела цінний товар, який можна виміняти на щось корисне. Головне тільки полювати сталеву звірятку. Полювання у корайзу займатиме важливу частину геймплею. Перше, що тобі буде потрібно, це вміння непомітно відстежувати здобич, щоб не налякати її та не привернути увагу хижаків. А друге вміння користуватися зброєю, якої, до речі, буде не так вже й багато. Спочатку у вас буде примітивний спис та лук, але згодом все це можна буде покращити, намотувати на стріли електричні бомби чи взагалі користуватись зброєю, що відвалиться від поранених ворогів. А поранити їх дуже непросто. У бійці сталевий монстр валить дерева і трощить каменюки. Для приборкання такого велетня доведеться влаштовувати пастки, атакувати з різних боків, опутувати його дротами та навіть сідлати менших роботварин. З залізних істот у грі можна буде не тільки вбивати, а ще й приборкувати, адже верхи на механічному бичку краще і ворогів валити, і досліджувати безкраї мальовничі долини, які завдяки спеціально розробленому для гри движку виглядають просто фантастично. І ти зможеш у цьому переконатися вже на початку весни 2017 року, коли Horizon Zero Dawn вийде на ps 4 та ps 4 Pro. Далее у программе игронавты представляют новую рубрику Гаджет. За девайсы, которые существуют не только в видеоиграх. Привет, игронавты, меня зовут Макс. И дизнайся, какой же из этих гаджетов больше всего подойдет на роль персонального городского транспорта. Чтобы узнать это, мы проведем несколько тестов. Не пропусти эксклюзивный тест-драйв вид нашего эксперта. Вам решать, на каком из гаджетов вы будете ехать в ногу со временем. І просто неможливо уявити без гаджетів. Ми зламували охоронні системи з телефону у Watch Dogs, ганяли на Сідвеї у GTA 5 та керували бойовими роботами у Titanfall. Та найкрутіше те, що ці технології вже є у реальному житті. Вони у наших будинках, на вулиці, у транспорті чи навіть у кишенях. І ми хочемо протестити кожен девайс і розказати тобі про нього усе у нашій новій рубриці гаджет. Привет, игронавты, меня зовут Макс. Макс Шелест, эксперт по гаджетах. У его руках побывало больше девайсов, чем у магазине электроники. А сам он объездил наиболее масштабные техновиставки света. От немецкой ИФА до тайваньской Computex. Макс знает про гаджеты все и готов поделиться своим знанием с тобою. И сегодня мы с вами поговорим о том, без чего невозможно представить свою жизнь в мегаполисе. Это, конечно же, транспорт. Многим, живя в большом городе, приходится пользоваться Маршрутками, метро. А это, как вы понимаете, не очень удобно. И если нет денег на машину, остается велосипед. Да, в пробках вы будете как рыба в воде, но на работу приезжайте запыхавшимся и потным. И чтобы решить эту проблему раз и навсегда, я нашел современную альтернативу электрический персональный транспорт. И это, на мой взгляд, три самых подходящих и доступных варианта. Начнем с традиционного электросамокат. Это модель с 10-дюймовыми колесами, оснащенная электромотором. С помощью него самокат способен развивать скорость до 24 км в час, если, конечно, вы весите меньше 100 кг. Больше самокат просто не потянет. А все потому, что сам он весит немало 23,5 кг. И к тому же двигатель тут мощностью 250 Вт, что составляет всего треть от лошадиной силы. Но плюс в том, что тут имеется цепной привод. Он дает более высокий крутящий момент. Так что самокат будет быстро разгоняться. И, кстати, также быстро будет садиться его аккумулятор. Полного заряда хватает всего на час беспрерывного использования, а чтобы зарядить самокат, понадобится целых 7 часов. Согласитесь, это не очень хорошо. Но у самоката есть один существенный плюс. На нем совершенно не нужно учиться ездить. Здесь все настолько интуитивно просто. Справа газ, слева тормоз, что ты становишься на него и едешь. Ничего сложного. А второй гаджет, который я выбрал, это гироскутер. Похож гаджет на уменьшенную копию Сигвея. Работает он за счет динамической балансировки при помощи электромотора. То есть на нем можно спокойно стоять, не боясь упасть. Мне, к примеру, хватило всего 10 минут, чтобы научиться держать на нем баланс и, собственно говоря, ездить. И, кстати, за езду отвечают два мотора. Оба мощностью по 350 ватт, чуть меньше половины лошадиной силы. Разгоняется гироскутер до 15 км в час, а одного заряда хватает на 25-30 км. Но что еще лучше, на подзарядку уйдет всего 2-3 часа, то есть буквально две пары в универе а с помощью встроенных динамиков вы можете слушать по Bluetooth музыку. Только носить его на плече как магнитофон не получится, потому что вес гаджета 13 килограмм. Зато вы можете дать своему толстому другу проехаться на нем, ведь гироскутер выдерживает тело в 10 раз превышающий вес самого гаджета. И это на небольших 8-дюймовых колесиках. Колесики, кстати, цельно литые, то есть сплошной кусок резины. И это, между прочим, не очень хорошо, потому что на любых неровностях гаджет сильно трясет. А сейчас познакомимся с третьим гаджетом. Это моноколесо. Лично у меня на попытку познакомиться с этим девайсом ушло несколько дней. Сложность, собственно говоря, вытекает из его названия. Моноколесо. То есть одно. И вам нужно ехать на одном 16-дюймовом колесе с подставками для ног по бокам. При этом нужно не просто правильно стоять, а еще и крепко прижимать гаджет ногами. Вся эта конструкция приводится в движение электромотором мощностью в 500 Вт, что составляет чуть больше половины лошадиной силы. Такой движок способен развить скорость до 22 км в час, а на борт взять даже 120-килограммового любителя гамбургеров. И хоть само колесо весит немало, почти 14 килограмм, носить его удобно благодаря вот этой ручке. А благодаря небольшому аккумулятору, который спрятан за этой панелью, на одном заряде можно проехать около 30 километров. То есть я отсюда с ВДНХ могу проехать на одном заряде до Броваров. По-моему, круто. Заряжается моноколесо недолго, где-то 2-3 часа. А вот учиться ездить на нем, поверьте, долго. Итак, у нас есть мощное, но не очень устойчивое моноколесо, устойчивый гироскутер, который не любит неровности на дорогах и простой в освоении электросамокат. Какой же из этих гаджетов больше всего подойдет на роль персонального городского транспорта? Чтобы узнать это, мы проведем несколько тестов. И первый тест станет проверкой на удобство управления. С помощью этих конусов мы воссоздали городские условия. Ну, то есть наделали кучу препятствий. Их-то и нужно будет объезжать. И чтобы понять, насколько удобно это делать, я возьму в руки стакан с водой. Это станет определять, насколько легко или сложно управлять гаджетом в городских условиях. Чем меньше воды я расплескаю, тем лучше гаджет в управлении. А можно воду? Эй, ничего, что это кофе, еще и, блин, еще и горячий. Ну ладно, попробуем с кофе. Начнем, пожалуй, с электросамоката. И вот вам первая сложность. Дело в том, что у нас обычно что-то в руках. Телефон, журнал, сумка, да что угодно. И что-то из этого мы должны положить в багажник. Но ни в одном из наших гаджетов багажника нет. И так как у меня должна быть хотя бы одна рука свободна, а здесь справа газ, слева тормоз, то чем-то мне придется пожертвовать. А это значит, что тормозить я не буду. Блин, чуваки, это нереально. Короче, это будет как-то так. А, блин, ты все по ноге вмазал. Ну, в общем, вы поняли. Теперь протестируем гироскутер. Как видите, руки у нас свободны. И я думаю, это будет легко. Как видите, стакан полон, и это было изи. Короче, не очень-то изи. Ну что ж, настала очередь моноколеса, и тут стоит упомянуть один нюанс. Как только вы наклоняетесь сильно в одну из сторон, гаджет решает, что вы падаете, и дает газу, чтобы вас выровнять. Выглядит это примерно вот так. Так что малейшая ошибка и весь этот кофе будет на мне. Пожелайте мне удачи. Ну это, ну, что я тупо крутой? Нет, не очень. Знаете, не так много я и разлил. Я думаю, колесо победит по-любому. Ну что ж, как видите, по кофе, оставшемуся в наших стаканах, из трех гаджетов лучшим в управлении оказался гироскутер. А вот и его минус. Видите эту маленькую бровку? Гироскутер не способен ее преодолеть, поэтому вам придется брать его и переносить. Остальные два гаджета довольно легко справились с преодолением незначительной неровности. Но как они справятся с такой неровностью? Не секрет, что в Киеве есть много подъемов и спусков. Мы выбрали не самый крутой, зато самый известный из них. И это Андреевский спуск только мы будем на нем не спускаться, а подниматься, чтобы проверить, как же с ним справятся наши гаджеты. Это тест на мощность, который из выбранных нами девайсов придет наверх первым, тот и победит. Как вы понимаете, на этой брусчатке у гироскутера шансов ноль. Поэтому, чтобы хоть немного уравнять условия, ездить они будут вот по этой плитке. И тут тоже есть свои сложности, потому что она довольно скользкая. И любая оплошность может привести к падению. А чтобы быть максимально объективными, мы нашли практически одинаковых по весу и комплекции людей. Пора начинать тест. Засекаем время. Поехали! Вы посмотрите, как бодро стартануло моноколесо. Воу, а самокат без помощи ноги вообще не тянет. Ну а у скутеров проблемы с гироскопами. Они не справляются с таким наклоном. Третьим пришел гироборд. Ну что ж, пора подводить итоги. Вы все видели сами. Последним на гору взобрался гироскутер. Вторым, хоть и не без читерства, пришел электросамокат. Ну а первым стало моноколесо. Оно-то и победило в нашем тесте. Но посмотрим, сможет ли оно удержаться на пьедестале в последнем и самом главном испытании. На скорость! Скорость – один из важнейших аспектов любого транспорта. Ведь мы пользуемся им для того, чтобы побыстрее добраться из точки А в точку Б. Поэтому мы сегодня собрались на секретном испытательном треке игронавтов, который находится между улицами Маршала Рыбалки и Шелуденко, чтобы понять, кто же быстрее – гироскутер, электросамокат или моноколесо. Напомню вам, что на бумаге моноколесо имеет мощный двигатель, но при этом у гаджетов проблемы с устойчивостью. Гироскутер отлично держит дорогу на ровной поверхности, но малейшая неровность может сыграть с ним злую шутку. А электросамокат, как вы видели из предыдущего теста, не обладает огромной мощностью. Но у него есть цепной туз в рукаве, более высокий крутящий момент. На прямой самокат будет значительно быстрее разгоняться. Проверим, кто из них лучше себя покажет в этой гонке. третьим Прикинь. <связь> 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 Короче, оно... Оно тупо тормозит, пищит, и все. И, такое, и чем быстрее ты едешь, оно еще и отклоняет тебя назад, и я вот так. Оно ну, просто плавает подо мной. Я-то думал, оно самое крутое. Я думал, вообще, ты, бредешь приедешь, как минимум, вторым. Слабенько да, появились. на нем довольно сложно ехать, но у меня была хорошая полоса без камешков, без разных неровностей, которые очень влияют на управляемость. Ну, этому вообще пофиг на неровности, но видишь, не пофиг на скорость. А Зато я, красавчик, приехал первым. Мы взяли моноколесо, гироскутер и электросамокат и протестировали их по трем категориям. Управление, мощность, скорость. Давайте подводить итоги. Электросамокат оказался легок в освоении и быстрым на прямой дистанции, но вот в подъеме в гору ему все-таки не хватило мощности. Гироскутер хорошо показал себя в управлении на ровной местности, а вот небольшие неровности, равно как и большие, ему дались с трудом. Зато, чтобы научиться на нем стоять, ушло всего 10 минут. И, наконец, моноколесо. Этот гаджет не очень устойчив и требует катастрофически много времени на освоение. Зато в плане мощности показывает хорошие результаты. У каждого из гаджетов есть свои плюсы и минусы. Мне же больше всего понравился гироскутер. Ну а вы все видели сами. И вам решать, на каком из гаджетов вы будете ехать в ногу со временем. Нам же пора прощаться. Увидимся в следующих выпусках. Пока! Ми ніколи не стоїмо на місці і рухаємося тільки уперед. Туди, де нас чекатимуть нові випробування та нові перемоги. Туди, де майбутнє стане теперішнім. І ми знову зберемося разом. Рівно за тиждень. Тут, у ігронавтах, на QTV. ТВ.